Всем добрый день. Вот еще одна моя Вольвочка. У нее произошло ЧП. На Вольву упал груз. Погнул лыжу. Все говорят, что делать нельзя. Сейчас будем пробовать делать. Смотреть, что у нас с этого получится. Так, смотрим. Вот лыжа у меня стоит. Телега шмидцевская, а лыжа стоит с кроны. Вот, значит, в таком месте она у меня согнулась. Вот сломалась, но это заварить можно не проблема. А вот здесь вот, конечно, это сильновато. Сейчас смотрим сверху. Что же у нас? Насколько она, видите, вот так вот согнулась. Вот. Доходит до сюда. Вот. Ну, в принципе, блин, это лыжа. И вот это. Так, в принципе, все нормально. Ну, наверное. Да, а сами салазки все целые. Надо выпрямлять, сейчас будем что-то придумывать. Лопнувшего ничего нету. Будем придумывать, смотреть, буду параллельно подснимывать, отправлять. Сначала мы разберем бока, притянем, натянем, попробуем выправить. Откручиваем пока вот эти боковушечки. Резинка была порвана, мы нарастили, сделали новую. Всунуть не смогли и ее просто прикрутили через болтики. Выпало, да? А я не помню. Выпала одна. Да, порвали. А где она выпала? Да, вот. Не, она на это просто слетела. А как она слетела? Почему? Вот еще, видишь, одна слетела. Может, тут тягнуто? Может быть, надо посмотреть. Надо приподнять немножко. Нахуя, блядь, не надо? Не надо? И как раз вот так вот вы это... Как раз ты ее поднимать будешь. Тот штырь принеси. Ой, ты, блин, этот-то взял, блядь, Валер. Возьми в машине там какой-нибудь этот большой десятчик нахуй. Где он здесь лежит? Там багажник где закрыт? Нет, наверное. Идет потихонечку. Идет потихонечку. Да. Закрыто все. Идет?
Нихуя он не идет. Идет, идет. Как и идет, блядь, девчонок. Идет только. Слабенький. Тоже масло. Новый. Не идет? А? Вроде идет. Идет потихоньку. Кого? Палку моя, что ее погибает. Да. Блядь, болты поотрываем. А где оторвали? Хуй вон попало. Не выдержала. Я тебе про что и говорил, что надо было ниже вот эту хуйню поставить. Валера не закрутил. Крутил нахуй. Вот он ее, видишь, туда гнет. А? Туда гнет. На место? Она может и выгнуться, блядь, встать на место. А вот его как поднимает. Кого? Давай, давай. Сейчас сыграет, смотри. Не знаю, как, что, блядь. Надо было сюда, чуть поближе делать. Да. Порту. Нет, наоборот, видишь, она из-за того, что ее это вытягивает, ее сюда ведет. Сюда тоже. Она стоит вот так. Чуть-чуть надо ее сюда, Валер, сделать. Сам этот, да.